Все хорошо, сейчас вот, прекратили уже стрелять. Ну, вместо 2 уже не стреляют. Для нас это уже хорошо. Один раз ну, не стреляли, на где мы обрадовались уже. Говорят уже некоторые люди, что война закончилась. Ну, не знаю. Для каких деток эти книжки? -ну. А что такое серая -ну? Это там где сейчас идет война. Мы, ученики 9 класса с городом Петровска, хотим передать эту газету самыми лучшими пожеланиями деткам, чтобы они верили, что все будет хорошо, это обязательно сбудется. начинаешь заниматься любым ребенком, и если ты к нему относишься искренне, он обязательно раскрывается. Иначе, иначе просто не бывает. Если кто-то из взрослых там говорит, что плохая наследственность, им промывают мозги, им объясняют, что это чужая территория, им говорят, что они не украинцы, они русские, это все неправда. Ребенок, он думает и чувствует сердцем. Шли электропередач? Вот, столбы, ты видишь? Все, вот нет электричества. Здравствуйте. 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 Нет, детская, да. <смотреть> Здравствуйте. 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 Сейчас мы четыре Его Четыре часа уже вообще темно. Света, у вас нет вообще. С какого момента? Тоже уже третья неделя. Третья неделя, да? Ну, да. то, что отопления нет, вы хоть это могли чуть-чуть... Да, это уже два года. А что обещают вообще? Ничего не обещают. Ой, да. А что же вы вчера не пришли? А у меня 50 километров, не дожали. Ой, так, где наша библиотека? Вот. замечательно! Вот это Ватман, он хороший, он какой-то очень-очень белый. Есть это от наших нравится. деток, конечно, может быть, это не очень Нет. с точки Нет. зрения художественности, но зато это, это вот от всего хорошо. сердца. Ну, а это вот это сокровище. То, что вы, нам вы просили, приведите. мы вам привезли сокровище. Занимаемся мы этим с сентября 2014 года. С первый раз в сентябре, когда мы не просто детям привезли еду и воду, а когда уже удалось поговорить с первым ребенком, как-то его успокоить, погасить его страх. Ребенок и война – это понятие несовместимое. И даже если рядом родители, родители, которые не могут обеспечить ребенку безопасность, они не могут быть для него вот той стеной, которой должен быть любой родитель. соприкосновения, наш город находится на красной линии огня, дети очень быстро узнали жизнь. Дети полностью лишены общения. Школы в прошлом году у нас не работали. Школа начала у нас работать с апреля месяца, когда началось перемирие. 8 февраля мы, наверное, запомнили на всю жизнь. Резкий свист мы даже не поняли, что случилось. Ребенок стоял возле окна, я только убрала, он успел дойти до середины дивана, я стояла возле печки. Резкий свист, и когда мы повернулись, мы, ну, вот как, знаете, замедленное кино. То есть мелкие осколки летели, какие-то куски, какие-то все. Мы даже не поняли, что. Ребенка очень сильно контузило на одну сторону. Упс. Это у нас тоже после обстрела все это поотлетало, потому что потому. Мы там подвале сидели здесь часами. Ребенок настолько испугался, что он вцепился руками в ступеньки, и мы вдвоем с мужем, мы вдвоем его вытягивали. Извините, мне как бы очень тяжело, ну, тяжело потому что это... Сейчас, шу, секунду. До нас до да не долетел два дома. Последняя градина упала в 13 доме, прямо в гараж. Вот ну, у нас свечки постоянно на готове, потому как сидели очень часто, у нас света не было, когда начинали обстрелы. Бывало такое, что приходилось спать. 3 июня мы почти сутки просидели. Был очень сильный обстрел, более суток. Мы сидели вот здесь на этом пеньке, ребенок на руках. Мы здесь спали иногда. Вода в городе появилась с октября месяца 2015 -го года. С первого дня войны воды в городе не было. Сначала мы надеялись, что нам дадут газ. Мы очень это надеялись до декабря месяца. В декабре месяца муж сложил печку в ванной, и у нас получилось паровое отопление. Паровое отопление зависит от насоса. Вот было три недели, у нас не было света в декабре, мы сидели в холодном доме. Когда смотришь фильмы «Блокадный Ленинград», когда бабушки тянули на, на в саночках дровишки, веточки, но нам казалось, что это никогда у нас такого не наступит. В прошлом году мы испытали все это на своей шкуре, скажем так. Здравствуйте. Первая поездка, это был январь месяц 2015 год. Половину пятого утра начался обстрел. Он длился до 7 часов утра. Когда приехали волонтеры, и дети сели уже в транспорт, было волнение не то, что они едут куда-то в чужой город, Волнение то, что как они выйдут из нашего города, потому что территория вплоть до Курахова, она простреливалась. Дети, Меня зовут тетя Лена. Лена, можете называть меня и так, и так. Любую Понимать, что нужно держаться вместе, потому что город незнакомый. И чтобы родители не волновались, мы сейчас вместе что сделаем? Пообещаем не теряться. Родители, родители, мы переезжаем сегодня в Днепропетровск. У детей трехразовое питание плюс холодильник. Стараемся пища домашняя. Завтра дети едут на экскурсию в художественный музей. Потом они едут знакомиться с художественным училищем. Они побывают на телевидении приедут из Петриковки, специально проведут с ними мастер-класс. Ну, а я надеюсь, что они приедут с хорошим настроением конечно, мы не могли ребенка за руку взять. И родители, конечно, на нас смотрели, как на врагов. Мама одна говорила, я вам одного сына отдам, а у меня же еще есть трое. сначала я вообще ну, всерьез не воспринимала, а потом я поняла, что человек говорит серьезно. Ребенок поехал в шортах, в майке и в резиновых тапочках. Больше у него ничего не было. То есть здесь мы его одели, откормили. И когда мы его привезли назад, она просто у него были слезы радости на глазах. это уже восьмая поездка. Поездки разные и разные дети. И совершенно разная программа. Если вначале просто хотелось их как-то уберечь, привести, накормить, отогреть, хотелось, чтобы ужас в их глазах сменился улыбкой. А сейчас хочется, чтобы эти дети поняли, что у них есть будущее, что они должны учиться, они могут развиваться, что они должны стремиться к лучшему. Как там. Когда мы приехали, это был автобус, журналисты все стояли нас, они всех снимали и, и у некоторых даже спрашивали вопросы. И я вот, меня попросили ответить всю правду, то что это, когда где мы учимся, вот это все рассказать, как там, как какая, много ли там у нас людей, как мы добив, добываем еду. Я рассказала, тогда мы еще... Это, мы вышли в декабре. В школу тогда мы не могли нигде находиться потому что наша школа была закрыта мы учились или по домам и там еще в больнице выделили комнатку мы учились в больнице я все рассказала и рассказала, как мы добываем еду мы ездим на курахово и только там покупаем я вот хорошо люблю авиамоделирование потому что э, ну просто вот у меня есть лего от брата осталось а когда выбило выбили стекла у меня разбился большой корабль который собирал ну боты потом я опять решил его собрать и когда я собрал у меня он получился просто великолепный даже лучше чем был в прошлый раз нету Там делают всякие массажи, коктейли всякие дают. Тебе помощь нужна? Точно? Все в порядке? Да. Я помню, что ты была такая... Да? Да Я помню, что у тебя были длинные волосы. Про саквашка. Про саквашка. Кому гречневую кашу, кому макароны? Макароны. каша. Макарон. Греч... Нет, давайте гречневая каша. Раз. Макароны. Все макароны. В этот раз мы привезли деток, которые занимаются в изо-студии, с их преподавателем. И мы хотим им помогать, потому что у них очень хорошие работы. И привезли тоже с преподавателем учеников музыкальной школы. То есть тех детей, которым необходимы новые впечатления, эмоции.

которые не были практически нигде. Мы с этим сталкиваемся. Вот когда мы с ними разговариваем, они больше двух-трех городов Украины они не знают. Я не думаю, что это произошло за один год. Я думаю, что это система, которая была выстроена за вот несколько десятилетий. Значит, такое было отношение к детям, к системе образования. Про Петровск очень понравилось. Он очень ну, напоминает Донецк. Впечатление сразу, воспоминания о друзьях, о том, как мы проводили много времени. Здесь очень красиво, особенно когда вечером зажигаются вот эти вот фонарики всякие. Вот чего хочется еще, так это, чтобы заново с друзьями можно было встретиться. В Донецк можно проехать, но это чуть-чуть проблематично. И также им в Красногоровку по пропуску нужно проезжать. Они очень быстро учатся, очень благодарны, очень такие вот ну, положительные. Хотя вот первые два дня у них такой был адаптационный период, потому что они многого боялись и оставаться сами, и когда много людей. Если один смех буквально за один год... Или на одну минуту. То мы уже насмеялись, а лет на сто вперед. Даня, вчера конечно, <свят> когда мы идем посевать. Я говорю, нет, в три часа ночи я говорю, нет, Даня, это занадто, а в три часа ночи. Но ну, в шесть мы с ним пошли. Подняли тут общежитие, конечно. <свят> По-разному люди реагировали. Но мы тут поселили, конечно, везде и у нас. Подняли Викторию, подняли, кого можно. Было Нина, подняли на третьем, на четвертом там это же. А мы пошли везде, по всем комнатам уже. <свят> Слайдю. Все самое краще. Все нарождение. Спасибо большое. И женского счастья. Много Ой, спасибо. Это маленький подарочек. Ой, спасибо вам. Спасибо. спасибо большое. Hey, только по поводу пропуска уроков, все. А так ехать не ехать, мы же перед этим из Львова приехали, понимаете? Поэтому для нас уже нет разницы. Мы поняли, что люди везде одинаковые, разговаривают на одном языке, преград никаких нигде нет. Мы очень любим. Мы поняли, что мы разговариваем на одном языке. Это очень классный проект, его треба продолживать, потому что именно он помогает навести контакт между нами простыми людьми. «Россия-1», «Россия-2», «Каналы ДНР». У нас отключили украинские каналы, еще, наверное, ну, война уже была, и там, может, спустя месяц отключили. Когда слушаешь украинское радио, вспоминаешь так мир, потому что раньше что реклама, на украинском были, фильмы, там мультики особенно с утра на украинском. Ну, подростковое поколение, увидел на телевизоре – а-а-а, все! То есть, там, например, подруге из Донецка напишешь, она сразу, о, укропы, и пошло-поехало. Я говорю, при чем тут укропы? Ну, вы же за единую Украину. И все. У мне все равно. Лишь бы мир. У нас в основном те краснодарские ДНР не признают. То есть... Ну, Донецк, как Донецк. По-прежнему в Украине. Единственное, что да, сложно, это добираться. Вот эти блокпосты. Стоишь по 10 часов в морозе, там, в туалет даже не сходить. У нас в посадке под, ну, люди подрываются. И без разрешения отца не пропускают Донецк. В Донецке есть бабушка, и бабушка тоже пс, иногда себя плохо чувствует, старая. Он с ней там. Мы общаемся все время там. Как дела, как дела, там, посмеемся. Нарисуй поезд. поезд. Нет, пусть нарисует крестикрат. И он там Мы сделаем мультик о том, как губка Боб выехал. Идет а автобус Как, как этот губка Боб а выезжает в путешествие, и он приедет в Днепропетровск. Он увидит я делал. Делал, э, Всякие музеи. Ему понравилось все. Ему только не понравилось то, что он долго ехал. Мы нарисуем человечка, который идет по нашему городу. Эпизоды городе нашего городка. Вот то, что запомнили, то, что мы вспомнили на ходу, вот эти эпизоды, мы нарисуем. Пусть прозвучит песня о нашем городе. И... Сейчас замечательный, маленький городок. Красногоровка. Целая. А она какая ваша? Наша. Целая. Без разрушений. И с целыми деревьями. Да, да. Да, деревья Для не нас повреждены. Зачем она? Там есть музыкальная школа. Они ее раньше называли «Маленькая Венеция». Раньше вообще в этот город приезжали вот из Донецка, вот, делали покупки в маленькие вот эти вот города. Ребята, да чего не хватает сейчас в городе? Мира. Кому шо, тебе Коммуникации, тепла. Ну, у нас буржуйка Тепла там не хватает сейчас. Ой, это было на камеру, ну Какое место в Красногоровке? скажи? Огнеупорный Не, завод. Это видно да, да, на огнеупорный завод. Видно огнеупорные жилые дома, видно огнеупорный завод. Вот, это отлично. Школа, наша школа, наши училища, завод. молодец. Ну, а вот Ребята, у кого, какое любимое место в Красногоровке? Парк. Парк. Парк нет ни одного окна практически все под целлофанами. у нас э, крыша разрушена но мы там же проводим занятия в школе но мы закрыты официально мы не работаем по приезде я снова еду на прием жигривскому надо стучаться надо напоминать о себе что мы вот они есть мы вот даже мы пытаемся показать что даже в простой мы даем концерты мы с детьми рисуем мы с детьми танцуем что можем то мы делаем помогите же нам А у нас получается замкнутый круг нам говорят, вам не помогут, пока вы не откроетесь. А мы говорим, как же мы откроемся, если у нас крыши нет и у нас замкнутый круг. У нас класс, один класс, у нас 7 человек, у, Ольги, ой, у другого учительницы, у Вилли Васильевны, 10 человек. И мы вот тут помещаемся, одна сторона, правая сторона третьего класса, левая сторона наша. У нас у всех была своя школа. Мы учились во второй. Первая в первой. Ну, все учились как обычно. Упало два снаряда, вылетели окна, еще взорвался БМП. Вылетели везде стекла, даже в нашем классе. Я вот... У меня все уже. О чем вспоминать? Такое, когда взрывается волна, и у тебя вот так вот это изображение. Вы видите? А у нас вот так вот изображение плывет и звук и это и в, в ушах у вас что-то звучит. Это не очень приятно. зажат еще внутри, у них этот комок. И когда вот они их пытаются, что-то от слезы это выдавливается все. Наша задача их раскрепостить, снова взять. Я рада, что мы вывозим уже новых маленьких деток, даже в военных условиях. николаевна Николай, она тоже сама говорит, по цветам. Они приходят и рисуют все в черном цвете. А потом, когда ты их раскрываешь, у них рисунки светлеют, светлеют, светлеют. yes. Когда мне дети звонят и спрашивают, тетя Лена, как там у вас дела, это это греет сердце всегда. И летом у меня был день рождения, они мне все готовили открытки от самого маленького семилетнего, который вообще еще даже не успел ни писать, ни рисовать, он мне написал такую трогательную открытку написал, что тетя Лена, его вас лублу. Всегда очень приятно, когда ребенок приезжает такой замкнутый, скукоженный, и видишь потом, как он открывается, как цветок. Вот это вот самое классное. Вот бабушка, зачем ему этот про А дедушка говорит, город посмотреть. То есть выйдешь, сравнишь, да, того не хватает, этого не хватает. Ну, в принципе, ж красиво. И нас уже потихоньку начали в лагеря, там, вот, за границу даже свозили. Сейчас по секрету скажу. у нас вроде даже намечается у детей поездка на Америку. То есть они понимают нас. То есть даже если это Америка, они понимают, что происходит. Они на каждый праздник дарят нам американские подарки. То есть там даже тоже мыло, щетка, зубная паста, там носочки. У нас остались отзывы от наших детей, которые были у нас. От маленькой Машеньки вот такой. Это моя масулечка, любимая, дорогая. Ой, от, и Лера. От девочки, да. Боже мой, какие наши дети. А эту надпись выложили в Твиттере. Вот эту вот. Вот эту именно надпись от самой маленькой Машеньки. Ну все, как дела? Хорошо. Вещи собрал? Да. Домой хочешь? Да. Понятно. За Днепропетровском будешь скучать? Да. Хочу еще раз приехать. Хочешь? Да. Понравилось? Да. Девочки, а что больше всего понравилось? Мне органная музыка. А мне канал. Вы спуститесь Давай. и не выходите, останавливайтесь, меня ждите. Мы видим, что уже вот родители, они уже сами нам звонят, задают вопросы, другие разговоры. Все не зря с этим нужно работать. И мне кажется, чем больше людей будет подключаться к этой работе, тем быстрее мы вернем вот тех вот граждан, которые действительно наши граждане, но просто вот волей судьбы они оказались на этой территории. Спасибо, тетя Вика! Спасибо вам большое! Когда вот этих малявок туда везешь, и особенно слышишь сводку, что то был обстрел, то еще какой-то это самое сложное. Но Родители зовут, поэтому мы с этим ничего сделать не можем. Спасибо. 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 Просто замечательно. Что? Так, дети, вы сейчас все покажитесь родителям. Родителям раздайте свои вещи. И я вам еще вручу по памятному прянику памятной конфете. Спасибо. Спасибо вам большое. Спасибо. Так, памятные Разобрали. пряники. Давай, давай, Кто еще без памятного пряника? София, ты Пять с пряником? Тетя Лина пекла сама. это стоит дорого, когда глянут в эти глаза детские, когда он приезжает полный восхищение, мама, там была елка, а ты знаешь, куда мы ходили? А мы ходили на телецентр. Вот это впечатление, которое запомнится на всю жизнь. Я знаю как минимум шесть детей, школьного, младшего школьного возраста и дошкольного возраста, которые требуют серьезной помощи психолога. Поэтому центр реабилитации нужен очень. Снимай. Твои. Не позабывал. Не позабывал, да? Давай, потихоньку раскладывай вещи. Хорошо, вещи удавали. Булочка. Угу. Скид. Зонтик. Угу. Еще одна. О, это раз. все по возрасту тебе, да? Очень мало таких людей, которые пытаются в это тяжелое время даже не облегчить. Наполнить нашу жизнь, жизнь детей какими-то новыми впечатлениями, эмоциями, чтобы они могли забыть хотя бы на время, где они находятся и в, каком, в какой ситуации они оказались. Он об этом говорит всегда, и всем не переживайте, все будет хорошо. Все всегда будет хорошо, надо только немножко подождать. <laughs> мы ждать научились, мы умеем, ждать и терпеть. Мы, мы, мы в это очень верим, что все будет хорошо.